экспарту турыстычных паслуг і развіццё ўнутранага турызму, адна з дзяржаўных задач на бліжэйшую п пятигодку. І пакуль спецыялісты разважаюць над тым, як рэалізаваць корэспандэнты навел, адправіліся вывучаць турыстычны патэнцыял берасцейшыны. Сённяшні прыпынак у драгічынскім раёне, як аказалася мясцовыя лясы, сапраўдная скарбніца прыродных дзівосаў. бойся. Больше за 30 годы Брашевицкое лесництво Драгичинского лесгаса занимается разведением редкого для Беларуси червонокнижного плямистого оленя. По словах мясцовых лесоводов, справа это клопотливая и непробытковая, але очень потребная. На территорию Беларуси плямистый олень завезены еще в 50-е годы. А климатизация прошла не так поспехово, как ожидалось, и ареал поселения этого представника фауны оказался разорванным. Тому задача брошевицких оленеводов – заховать и повеличить популяцию плямистых прохожунов. Сегодня у вольеры лесництва три десятки жихаров. Они приводят по одному младенцу каждый год. Роги сбрасывают, где-то 4, через 4 года взрослый сами сбрасывают. А От до уваги брашевицкие прохожуны не покутают. Гостей, ожидающих польбоваться грациозными живелами, заусюду хапает. Ну, они очень добрые, они не боятся в основном людей. Люди приезжают каждый день сюда к нам, подъедут и покормят, они всегда подбегают плямистые оленей не одиная славутость брашевицкого лесництва. Тут же побач с вольером Дентропарк. Сегодня в Емкаля шести десятков розных видов флоры. Центральное место займает карая овальная. Один у Беларуси дорослый экземпляр этого вида, распавсюдженного на полночном усходе полночной Америки. 103-годовое древо – помник республиканского значения. Плоды этого дерева – орехи такого вот размера. Белки очень сильно любят по словам лесовода, в часом ожидающих познакомиться с брошевицкими девосами становится все больше. Мария Кобец, Алиса Грыгорчук, Александр Дьяшенко, областные новины, Драгичинский район.